Даже если вы не часто используете бензопилу, вам будет полезно узнать о том, как с ней работают профессионалы. Советы, которые мы вам дадим, являются общими. В вашей стране могут существовать специальные нормы, которых вы обязаны придерживаться. Внешний вид пилы и размещение элементов управления могут различаться в зависимости от модели. Прежде чем использовать инструмент, внимательно прочитайте инструкцию по эксплуатации. Бензопила – эффективный инструмент, который, однако, может представлять опасность для пользователя при неправильном обращении. Вот почему мы говорим «безопасность прежде всего». Важнейшей составляющей безопасной работы является спецодежда. Даже если вы просто распиливаете поленья на дрова для камина, вы должны использовать индивидуальное защитное снаряжение. Лучшими предметами снаряжения являются куртка Husqvarna и брюки вальщика, обеспечивающие защиту от порезов пилой. Их яркая расцветка сделает вас заметнее в лесу и защитит от дождя. Защитное снаряжение не может предотвратить несчастный случай, однако снижается степень тяжести травмы. Вы также должны надевать защитные сапоги на толстой подошве с стальными пластинами на носках и защитой от порезов. И, конечно же, шлем с полностью покрывающей лицо маской и приспособлениями для защиты органов слуха. Убедитесь в том, что аптечка всегда находится под рукой. Также неплохо всегда иметь при себе мобильный телефон и свисток, чтобы при несчастном случае можно было позвать на помощь. На руки наденьте пару крепких рукавиц. По возможности попросите кого-нибудь присутствовать при вашей работе, особенно если у вас нет опыта. Не жалейте времени на то, чтобы ознакомиться с пилой, изучить общие принципы работы, а также понять принципы работы основных механизмов инструмента, в особенности тех, от которых зависит ваша безопасность. Рычаг управления дросселем размещен с внутренней стороны задней рукоятки. Во избежание случайного запуска двигателя, нажимая рычаг управления дросселем, вы должны также отжать кнопку блокировки дроссельной заслонки, расположенную в верхней части рукоятки. В нижней части пилы размещен уловитель цепи, который захватывает цепь в случае ее разрыва. В случае непредвиденной поломки цепи, ваша правая рука будет защищена щитком, расположенным в нижней части рукоятки. При помощи размещенной в легко доступном месте кнопки остановки двигателя вы сможете быстро заглушить двигатель. В случае отскока задействуется тормоз цепи, мгновенно останавливающий цепь. Его можно активизировать двумя способами. Во-первых, вручную, если переместить рукоятку вперед, и во-вторых, по инерции, возникающей при отскоке. Отскок может произойти при неосторожном выполнении большинства операций. Это происходит, когда движущая цепь отбрасывает пилу, как правило, по траектории вверх и назад. Причиной отскока является контакт движущейся цепи в районе ведомой звездочки шины с каким-либо предметом. Запрещается преднамеренно вызывать отскок пилы. Если цепь не новая, рекомендуется заточить ее, поскольку работа с заточенной цепью является более эффективной и безопасной. Также убедитесь в том, что цепь натянута надлежащим образом. Не забывайте подтянуть новую цепь после того, как вы немного поработали бензопилой. При наполнении топливной и масляной емкостей пилы расположите пилу на устойчивой поверхности. При помощи приспособления, предотвращающего переполнение, можно наполнить бак, не пролив горючее. Во избежание риска возникновения пожара никогда не запускайте пилу в том месте, где производилась заправка горючим. Всегда лучше работать с напарником, однако следите за тем, чтобы напарник находился на расстоянии по крайней мере 5 метров от вас, когда вы запускаете пилу. При валке это расстояние должно составлять 2 высоты ствола дерева, предназначенного к валке. Перед запуском расположите пилу на поверхности земли и расчистите зону вокруг шины. Включите тормоз цепи, переместив рукоятку инерционного тормоза вперед, так как в противном случае при запуске пилы цепь начнет вращаться. Отожмите кнопку декомпрессии Smart Start при наличии этой функции. Если двигатель холодный, полностью вытащите регулятор воздушной заслонки.
Наступите носком правой ноги на заднюю рукоятку, удерживая левой рукой переднюю рукоятку. Быстрыми повторяющимися движениями вытаскивайте шнур стартера за рукоятку до тех пор, пока в двигателе не произойдет первая вспышка, двигатель чихнет. Теперь задвиньте регулятор воздушной заслонки. Продолжайте вытаскивать шнур стартера до тех пор, пока пила не запустится. Однократно нажмите на дроссель, чтобы двигатель перестал работать в холостую. Если двигатель уже разогрет, не используйте регулятор заслонки. Остальные шаги по запуску двигателя будут идентичны. Если трудно запустить пилу, несмотря на то, что ее двигатель уже разогрет, вытащите регулятор, как вы делаете это при холодном запуске, однако сразу же задвиньте его. Запустив пилу, не снимайте цепь с тормоза, пока не будете готовы к работе. Проверьте, работает ли тормоз цепи. Расположите пилу на ровной устойчивой поверхности и нажмите на дроссель. Активизируйте тормоз цепи, нажав запястьем левой руки на рычаг тормоза цепи, не отпуская при этом рукоятку пилы. Цепь должна сразу остановиться. Также проверьте смазку цепи. Удерживая пилу над какой-либо светлой поверхностью, например, над пнем дерева, увеличьте скорость движения цепи, нажав на дроссель. После этого на поверхности должна появиться полоса смазочного масла. Если вы ранее не пользовались цепной пилой, рекомендуется провести ознакомительную тренировку в пилении, немного попрактиковавшись на подходящем бревне. Основные правила пользования цепной пилой таковы. Держите пилу крепко обеими руками, обхватывая рукоятки всеми пальцами. Чтобы уменьшить силу возможного отскока, убедитесь в том, что большой палец вашей левой руки располагается под передней рукояткой. Не бойтесь пилы. Если вы будете держать ее ближе к телу, ее вес не будет ощущаться так явственно, а вы сможете лучше сохранять равновесие и контролировать пилу. Чтобы сохранять равновесие, необходимо стоять широко расставив ноги. Пиление может осуществляться обеими краями цепи, верхним и нижним. Если используется нижний край, то пиление осуществляется ведущей цепью, и это означает, что цепь ведет пилу в направлении от вас. При пилении с помощью верхнего края цепи вы пилите ведомой цепью, и цепь ведет пилу в направлении к вам. Чтобы защитить спину, не работайте в согнутом положении. Вместо этого сгибайте ноги в коленях. Перед тем, как перейти на другой участок работы, убедитесь, что цепь не вращается. Для этого активизируйте тормоз цепи или заглушите двигатель. Перед переходом на более дальние расстояния используйте кожух шины. Перед валкой деревьев проверьте, соответствуют ли запланированные действия нормам природоохранительного законодательства, и убедитесь в наличии всех необходимых разрешений. Приняв решение спилить дерево, следует подумать, как обезопасить себя и окружающих от несчастного случая. Обратите внимание на все, что так или иначе связано с безопасностью. Нет ли поблизости дорог, линий, электропередач или зданий? Если эти объекты находятся в окрестностях, а вы не профессионал, вам следует предоставить эту работу более опытному человеку. Начинайте валку, только удостоверившись в необходимом количестве топливной смеси в баке, а также масла для смазки цепи. Если вам известно, что в этой зоне часто появляются люди, следует выставить предупреждающие знаки. Оцените дерево и подумайте, какие факторы могут повлиять на валку. Стоит ли дерево ровно или оно наклонено, в какую сторону дует ветер, в какую сторону должно упасть дерево. Убедитесь в том, что в радиусе безопасного расстояния, который должен составлять по меньшей мере 2 длины предназначенного к валке дерева, нет людей. Встаньте около дерева и точно определите, в каком направлении оно должно упасть. Выберите в качестве направляющей вехи какой-либо ориентир на местности. Расчистите место вокруг дерева от подлеска, препятствующего спиливанию. Уберите ветки и другие мешающие предметы с земли. С обеих сторон дерева не должно быть препятствий для того, чтобы можно было отойти от падающего дерева и остаться на безопасном расстоянии. Для направленной валки необходимо вначале при помощи пилы сделать на стволе дерева подпил, который определит направление падения дерева. Направляющий подпил можно сделать несколькими способами. Один из них, который мы вам показываем, называется открытым направляющим подпилом. Открытым направляющим подпилом можно сделать несколькими способами. Один из них, который мы вам показываем, называется открытым направляющим подпилом. Открытым направляющим подпилом можно сделать несколькими способами. Один из них, который мы вам показываем, называется открытым направляющим подпилом.
Вначале делается наклонный верхний рез под углом примерно 60 градусов. Необходимо пропилить дерево приблизительно на 20-25% его диаметра. После этого делается горизонтальный рез, который должен сойтись с верхним. Далее необходимо выполнить горизонтальный рез, пропил немного выше подпила. Чрезвычайно важно остановить пиление непосредственно перед тем, как будет достигнут направляющий пропил, и оставить так называемый недопил. Недопил удерживает ствол дерева на пне и обеспечивает падение дерева в заданном направлении. Толщина недопила должна составлять 10% диаметра дерева или, по крайней мере, 2 сантиметра. Приемы валки зависят от толщины дерева. Прежде всего, давайте определим, как поступать в случае, если шина пилы длиннее диаметра дерева. Встаньте, расставив ноги на ширине плеч, и прислонитесь к стволу дерева плечом. Чтобы не оставлять слишком высокого пня, делайте направляющий подпил как можно ниже. Удерживайте пилу под правильным углом и направляйте ее на выбранный вами ориентир на местности. Он должен совпасть с направляющими рисками на корпусе пилы. Запустите двигатель и начните пилить. Время от времени проверяйте, сохраняется ли правильный угол наклона и направление пиления. Оставаясь в том же положении, сделайте нижний рез подпила. Убедитесь, что он точно совпадает с верхним наклонным резом. Теперь настало время сделать пропил. Используйте либо верхнюю, либо нижнюю часть шины. Пилите до тех пор, пока не будет достаточно места, чтобы вставить валочную лопатку. Убедитесь в том, что валочная лопатка не касается вращающейся цепи, когда вы продолжаете пилить. Оставьте равномерный по ширине недопил, насколько это возможно. Вытащите пилу и работайте валочной лопаткой до тех пор, пока дерево не начнет падать. Валочная лопатка – это инструмент для валки небольших деревьев. При его помощи можно предотвратить падение дерева в нежелательном направлении и зажимание пильного аппарата во время пиления.